эти сакура зимние. Надо сказать, что вот это дерево изумительное, оно, мы как-то его воспринимаем в цвету всегда, вот оно такое розовое облако, очень красивое дерево, а вот эта сакура, она, вот представьте себе, как вот японские такие графическое искусство, где тончайшие линии, и вот эта сакура, она как бы такая, несколько трагичный облик имеет, потому что опали листья, опали цветы, и вот эта вот такая прозрачная и стоит печальная сакура. И еще одна пьеса будет называться «Едем в Зальцбург». Ну, это такая одна из пьес в цикле, очень веселая, такая моторная, заводная. Вот мы едем и видим все красоты города Зальцбурга. Пожалуйста. Thank you.
сейчас мы еще услышим замечательное произведение Сергея Васильевича Рахманинова «Баркарола». Thank you.
Москонцерта, лауреата многих международных конкурсов, Александра Ускова. Пожалуйста. Ну, вы все видите, какой дивный инструмент сейчас будет звучать. Гусли. Но вот это гусли, ведь есть разновидности, вы знаете, да? Гусли клавишные, гусли звончатые. А какие вот это? Александр, покажите еще раз. Вот те гусли, которых играл когда-то легендарный кто? Садко, да, совершенно верно, звончатые гусли, дивной красоты звучания. Вот Александр сейчас, у него тоже есть музыкальный сувенир, он приготовил. И будет звучать пьеса, которую я написала, она называется «На родине Сергея Есенина». Я очень люблю этот инструмент, он совершенно особого колорита дает. И вот в моей опере «Северный сказ» он занимает одно из ведущих мест в оркестре и как солист. Так что слушаем «На родине Сергея Есенина». Thank you.
сейчас я приглашу на сцену фольклорный ансамбль, который часто у нас бывал вот за эти последние годы тоже. Это ансамбль «Звонница» Всероссийского международного конкурса фольклорных ансамблей Всероссийской государственной телерадиокомпании. Художественный руководитель «Звонницы», заслуженный артист России Петр Сорокин, хормейстер Лидия Царегородцева, концертмейстер Вадим Бессонов. Приглашаем на сцену. Yeah.
Коровкин, Лидия Цинкоровцева, Вадим Бесонов. Благополучие вам, здоровья, благодетельствия. Многое лето.